Покупаю чарку, пару гэплов, и вдруг, как из ниоткуда, возник метеоритный дождь с элитным уровнем лута. Немедля я докупил зелье исцеления, бафы, дезориентацию, явную пыль и оставшиеся расходники, а урон мой будет повышать сфера химеры, которая добавляет плюс 3 к урону. Теперь мне каким-то образом нужно добраться до метеорита, но тратиться на элитры особого желания нет. Поэтому я начал писать чат-сообщения с предложением тэпнуть меня на ивент. Игрок чмо 1655 согласился за 100к, я кидаю к нему ТП, и он реально тэпает меня к ивенту. Поблагодарив его, первым делом я закупил зелье инвиза и запил ее, либо меня будут таргетить из-за скина. Затем откинул перку к ивенту, закушал зачарованное яблоко и начал пытаться лутать ресурсы с метеоритов, которые падают сверху.